Всем привет, друзья! Вы находитесь на канале Гараж 56А. Зовут меня Андрей. И сегодня у нас на обзоре промышленный пылесос Графит модель 59G607. Появился он у меня благодаря агроиндустриальному холдингу МХП, за что я ему очень благодарен. И спасибо вам за то, что вы делаете такое благородное дело. Ну, а мы приступим к рассмотрению основных характеристик этого пылесоса. Значит, мощность потребления пылесоса 1,5 киловатта. Работает он от сети 230 вольт 50 герц. Мощность всасывания 18 килопаскалей. Объем резервуара для сбора мусора 30 литров. Длина шнура электропитания 4 метра. Ну, сейчас мы распакуем его, посмотрим, что там внутри, как он выглядит. Так, вскрываем саму коробку. Так, телескопическая трубка. Вот такая. Из нержавеющей стали. Все, откладаем ее в сторонку. Так, ну, сам пылесос. Так, все, в коробке больше ничего нет. Коробку мы в сторонку. Так, смотрим на пылесос. Механизма для того, чтобы сматывать шнура, нет. Просто можете видеть, так смотанный в бухту. Так, я уже, как и говорил, шнур очень добротный. Написано, что шнур сечением 1,5 квадрата. Ну, сам кабель такой добротный, трехжильный. Трехжильный на 1,5 квадрата. Сейчас размотаем, чтобы он рос. Так, корпус тоже сделанный из нержавеющей стали. Сама верхняя часть, она пластиковая. Так, пылесос закрывается на защелки, вот такие две. Сейчас мы кверху эти защелки. И вытаскиваем сам мотор, электронную часть. Так, смотрим, что здесь внутри. Шланг гофрированный, 2 метра. Это подколесико, сами колесико. Это тоже все вставки под колесико. Сейчас еще повытаскиваем. Так, что у нас здесь? Сейчас дали сам пылесос, рассмотрим. Так, инструкция из гарантии. Инструкция такая капитальная. Я думаю, на всех языках. Хочу напомнить, если верить на надписям по коробке, то пылесос сделанный в Польше, даже не в Китае. Ну, может быть, сделанный в Китае, но написали, что в Польше. Как говорят, написать можно что хочешь.
мы нам не нужно. Здесь какая-то картонка. Не хочет выпадать. Картонка была на дне. Так, рассмотрим насадки. Что у нас здесь? Так, один мешок. Один, да. Но мешков, конечно, желательно сразу подкупить запасных, чтобы они у вас были. Потому как он бумажняный, долго он не проработает. Что там говорит долго? Ну, одноразовое. Так, 4 колесика. Тоже 2 маленькие, 2 больших колесика и 2 маленьких колесика. Крепежик. Так, из насадок щелевая, щеткой. Ну, маленькая такая щетка. Маленькой. Ну, щелевая, я думаю, вы поняли, какая она. Ну и сам переходник под инструмент. Кстати, он не пластиковый, какой-то резина, або какой-то пластикат. Да, поливинил хлорид. ПЛ. Пластикат. Это с полипропилена. Полиэтилен. Так, все это мы убираем. А, еще какой-то поролон. Куда-то он подкладывается. На этом мы сейчас все разберемся. Всем. Соберем пылесос и будем пробовать пылесосить. Так, сейчас далее мы, следуя инструкции по сборке, проведем сборку пылесоса. Так, приступим. Сейчас мы его будем ставить на ноги. Теперь нужно разобраться, сейчас мы разберемся и с самими фильтрами. Это отверстие для слива воды, которая будет накапливаться в самом резервуаре. Конечно, полностью его слить не можно, потому как, может, вам видно, что само отверстие, оно на сантиметра 2 выше от самого дна.
То есть полностью его слить отсюда не получится. Все равно нужно будет переворачивать пылесос. Здесь гофрированный установленный фильтр, который установленный, как я вижу, некрасиво восстановленный он. Все, мы его сняли, гофрированный фильтр. Здесь внутри есть поплавок, который при наполнении прикрывает всасывающее отверстие двигателя для того, чтобы он не потянул влагу или пыль в сам мотор, потому что он быстро выйдет из строя. Он тут тоже на защелке, его можно разобрать, но разбирать мы его не будем. Нет, устанавливается, в инструкции так и написано, что нужно устанавливать фильтра в зависимости от того, какую вы проводите уборку. Есть вот такой поролоновый, гофрированный мы сняли. Мы сюда устанавливаем поролоновый. Вот так он сюда натаскивается, натягивается. Все, и готово. Вот так оно все получилось. Так, ну это мы выбираем, устанавливаем назад гофрированный. Так, устанавливаем мешок. Потому как, сейчас я покажу, у меня тут в гараже грязновато. Я вчера проводил обработку, антикоррозийную обработку автомобиля. Здесь насыпалось много мусора. Сейчас мы этот мусор будем убирать. Я думаю, для этого нам понадобится установить мешок. Вот такой мешок берется. Горловина. Внутри всасывающая. Оно берется туда. Вот так мы его надели. Так, готово. И устанавливаем мотор, соответственно, защелком. Так, в инструкции написано, что он может убирать влажную уборку делать, но он не может убирать масло, бензин. Это категорически запрещено. Так, еще хотел я сказать, есть здесь розетка. И что это за розетка? Здесь есть выключатель на 3 положения. Центральное положение это 0, положение выключено. Первое положение это включено, естественно, его режим работы. Второе положение это подсоединение, если подсоединить сюда какой-то электроинструмент и включить его. Через какое-то время должен включиться сам пылесос. Сейчас мы это попробуем. Так, я сюда подключил строительный фен. Можно было подключить шлифовальную машинку, но в этом нет необходимости. Она, тем не менее, она меньшей мощности. Там машинка 800 Вт. Но фен 2 кВт. Я включу на первом режиме. И сейчас посмотрим, что у нас получится. Так, включаю. И я в уме буду считать, сколько секунд, какая будет задержка перед тем, как включится пылесос.
5-6 секунд. Была задержка, и пылесос включился. Так, берем шланг гофрированный, который у нас длиной 2 метра. Снимаем эти все стацки, они нам не нужны. И подсоединяем шланг. Так, все, шланг мы подсоединили. И сейчас будем пробовать проводить уборку. Так, ну все, завершил я уборку, пропылесосил я весь гараж, но всю уборку и работу пылесоса мне где-то ушло 15 минут. Все, пылесос отлично справился с этим. Большие куски грязи у меня здесь были, валялись, все он затягивал. Работал отлично. Единственное, что мне не понравилось, коротковатый вот этот гофрированный шланг для всасывания. Он всего-навсего 2 метра. Для того, чтобы достать до потолка, мне его не хватало. Нужно было пылесос брать и поднимать рукой. И также коротковатый, ну как для меня, он коротковатый, 4 метра. Ну, с этим можно мириться. Провод питания коротковатый, 4 метра. Ну, в принципе, кому как. Кому-то будет и достаточно. Значит, разобрался можно его наматывать. Здесь установленный крючок снизу и сверху вот такой, где патрубок на выдув. Здесь установленный он с упором таким. И можно вот так намотывать провод для того, чтобы он не телепался. Можно обмотывать вокруг самого корпуса двигателя. И тоже отлично получается. Потому как таким способом намотки вы не откроете сам пылесборник, не заглянете, ну и не снимете корпус двигателя. Также этот пылесос работает на выдув. Краску пульт подключать можете и работать этим пылесосом. В общем говоря, пылесос мне понравился. За такие деньги отличный пылесос, отлично работает. Как он поведет себя далее, будет видно со временем. А так всем рекомендую. Как за свои деньги отличный аппарат. Так, ну, а на этом все. Подписывайтесь на канал, смотрите новые интересные видео. Всем пока, до новых встреч.